Ну що ж, до нашої студії, як і обіцяла, завітала Вікторія Добровська. Вона фітнес-тренер та дієтолог. Вітаємо вас у нашій студії. І все ж таки вітаємо святами, які зараз прямо у розпалі. Ну, було б цікаво, напевно, дізнатися, як святкувати без шкоди для здоров'я. Чи є якісь правила можливо святкового столу? Здравствуйте! Хотіла б вас поздравити з прошедшими наступаючими праздниками. Дякуємо. терпения вам, силы, правила, особо нету никаких правил точно так же, как и до праздника, в принципе, надо себя ограничивать. Понимаю, что очень много всяких вкусностей на столе, но и тем не менее, можно это все дело заменить, чтобы оно не было таким вредным, как оно есть э, в продаже, да, там, в магазинах. То есть, насколько я понимаю, нужно готовиться там, и какие-то правила правила не только во время свят, а все же таки и до свят. Пока это должно быть стиль жизни, так? Конечно. Если вы не занимались и правильно не питались до праздников, то и во время праздников, честно говоря, у вас вряд ли что-то получится. Потому что Сложно, когда очень много всяких провокаторов стоит на столе, очень все хочется попробовать, все укусить. Вот. И, например, майонез. Да? То есть не буду сейчас вам рассказывать, что есть в нынешнем майонезе, да? но его можно просто сделать дома. Да? То есть те люди, которые не могут салат кушать, не могут без оливье стандартного, да, Дома в нормальных условиях можно это сделать с нормальных ингредиентов. И ты будешь знать, что оно в принципе, оно, конечно, не полезно, но тем не менее оно не повредит. Uh -huh. вот. А вообще, вот прочитала недавно одну статью: Ученые Агая доказали тот факт, что питаться Зимой нужно до потемнения, потому что искусственный свет является провокатором слюновыделения, да, хочется кушать. И ты начинаешь, ну вот после потемнения начинаешь все кушать. Во-первых, малая подвижность, да, люди приходят домой, уже сонливость, и естественно рука тянется к холодильнику. Те, що ми після роботи, вже стомлені, і поїсти, то, что мы приходим после работы, уже стомлены и хочется поесть, то это уже делать не желательно, насколько я понимаю. Конечно. Но тем не менее, когда человек приходит с работы, он же устал, он потратил много сил, много энергии, и э, что-то же надо дать организму, получить чего-то энергию надо. И есть такой фактор, кушать воду. То есть это э, употреблять те продукты, которые содержат э, максимум воды. В зимнее время это все цитрусовые, морковка, кстати, 68% воды морковки содержится. И даже в вареной грудке тоже содержится 58 что-то в таком районе воды. Вот. Естественно, что вареная грудка это не должна быть магазинная. Извините меня, пожалуйста. <связываю> все, кто этим занимается, домашняя. Домашняя курочка, там тоже очень много воды. И все же таки, Ми святкуємо, ми говоримо про святковий стіл. Яким має бути здорове харчування, але все ж таки святковим? Чи можуть бути якісь продукти, які відрізняються від повсякденного раціону, так, побалувати, да, можна себе, але щоб вони були шкоди для організму? Рибка, сьомка, лосось. Я не думаю, що у нас у всіх кожен день на столі є ці продукти, тому що вони не дуже дешеві. І там багато... я, по-моему, в прошлой передаче говорила, много витамина С и того витамина, который синтезируется в коллаген. Это что тоже немаловажно для кожи, для суставов, потому что для девочек это очень важно, когда потянутая личика, нигде ничего І це можна все ж таки за допомогою продуктів досягнути. Звісно, капусточка брокколі, спаржа. Я теж не уверена, що кожен день у нас є це в раціоні. Його теж можна обіграти, можна зробити салатик вокруг. Вроді не звичайно, але дуже полезні продукти. Тобто, все ж таки, не дивлячись на це, що це традиційний сітковий стіл, потрібно передавати, надавати верніше, перевагу більш корисним продуктам, так? Ну, это даже делать не, не только потому, что это праздничный стол. Это нужно делать до этого. Если мы научились правильно питаться до праздников, поверьте, ни одну девушку ничего не заставит, никакая курочка, никакое мяско не заставит взять это съесть и испортить вот столько труда, сколько она приложила для того, чтобы прийти в нужную форму. Угу. Тобто, все ж таки це залежить вже від кожного. Конечно. Я так розумію, що тенденція останнім часом, саме до цього йдуть, що люди все більше почали цікавитися здоровим харчуванням, здоровим способом життя. Чи, можливо, змінилися і побажання від клієнтів, чи запити клієнтів змінилися? Що вони зараз більш всього цікавляться, особливо в святковий період? Ну, Взагалі, коли ко мене приходять мої клієнти, да, Мне очень приятно, что они интересуются не только спортом, а они э, спрашивают, что нужно кушать. Мне очень приятно, как это нужно кушать, то -то в какое подходит. время это нужно кушать. Еще один момент, пока не забыла, хочу сказать, что э, зимой и в праздничное время желательно кушать в одно и то же время. Во-первых, организм привыкает, во-вторых, э, у вас нет больше потребности переедать. И э, ну, благодаря этому... Как бы мы употребляем то количество еды, которое необходимо организму. То есть я понимаю, что все-таки да. это стресс для организма, ночь новоречная, да. когда в ночи едят. Как да. выйти из этой ситуации? В нее входить нужно правильно. Я же говорю, для того, чтобы не было никаких соблазнов, постарайтесь на праздничный стол поставить минимум неполезного. И честно говоря, тогда и не будет никаких провокаций да, со стороны еды поставили, ограничили себя в этом, сели за стол, все очень хорошо, алкоголь. Я даже не знаю, что вреднее, больше скушать еды или выпить алкоголя, потому что... Так что это и инше? Ну, это крах. Всем тренировкам, крах подготовки девушек к новогодней ночи. Это просто все потерянные силы. Ну вот, например, новоречная ночь мы уже ведь у нас Різдво с завершением посту. Как нужно выходить из поста? Так, как входили в него. Надо себя вести точно так же, как и во время поста. Это очень полезно для самого человека, пост. Да, потому что правильное ограничение в еде. И мне бы, конечно, хотелось пожелать девочкам, чтобы они себя точно так же вели и после поста точно так же, как во время него. То есть это должно быть все-таки Да, житья. это образ жизни это образ жизни. И я за это так борюсь. Слава Богу, у меня пока получается. Как-то так э, получается объяснять своим клиентам, как правильно и как нужно. Потому что я, допустим, говорю, делайте вот так вот, и я вам гарантирую стопроцентный результат. Ну, главное, чтобы здесь надо тримовалось. Да, правильно? конечно. Ну, если бы у меня было много, я могла бы каждому прийти в дом и проконтролировать, что он кушает, было бы легче. Ну, результат, мабуть, действительно тогда был бы Кращий. Скажіть, будь ласка, якщо ж все ж таки свята, це дає таке дещо послаблення. Люди, які ходять на систематичне тренування, у свята дають собі перепочити. Та й деякі фітнес-центри не працюють у свята, люди беруть собі канікули, і що тут відбувається? Відбувається опять же, соблазн. Вот, не надо никуда идти, можно полежать. Вообще, все, что касается неподвижного образа жизни, это тоже, если вы даже будете себя ограничивать в еде и не будете двигаться, ну, я не думаю, что будет какой-то результат. Это все равно должно переплетаться с тренировками. Если нет у вас возможности, если вы не очень хотите идти в спортзал, занимайтесь этим дома. Я могу вам сказать, что не надо никакого особого инвентаря, в домашних условиях, чтобы заниматься спортом. Это очень легко. То, что касается пресса, то, что касается приседаний, правда же для этого ничего не нужно. Да? Растяжки, правильное дыхание. Вообще для девочек, я говорю, вы должны сидеть, спать, ходить со втянутым напряженным животом. Вы себе даже не можете представить, как работают мышцы, когда они все время напряжены, именно брюшные мышцы. Поднимается температура в мышцах, и, соответственно, она давит на нашу нехорошую жировую прослоечку. То есть это можно сказать тренирование нон-стопом? Конечно. Чим... Поэтому все время не забывайте. Чем Можно это назвать тренированием для ленивых? Нет, это не тренирование для ленивых. Если вы уже это делаете, значит вы уже не ленивая людина. Понимаете, то есть все равно это же усилия какие-то надо, об этом не надо забывать, об этом надо все время помнить. Это не для леневых, это для целеустремленных людей. Это все-таки пассивные тренирования, так? Да, это пассивные, потому что вам не приходится выходить из дома. То есть дома, если у кого-то, вот, у большинства моих клиенток есть дети, я говорю, вот вам утяжелитель, взяли себе на ручки ребеночка и пошли приседать. Тоже и ребенку весело, и маме хорошо. И результат можно водить на И Результат будет, потому что для если вы до новогодних праздников, вообще до праздников занимались, и если вы хотя бы будете два раза в неделю проводить домашние тренировки, поверьте, не будет какого-то там страшного набора в весе, такого не будет. Мінімально, і цього буде достатньо. Чи завжди вистачає сили волі займатися вдома? Адже на ТВ і тренер, щоб контролювати, а вдома ніхто ніби не контролює. Чи завжди ці тренування можна вважати ефективними, і що ви порадили е, такого, щоб вдома було його робити? Не тяжко? Не тяжко присідати. Не, не, не тяжко отжиматься от с от коленок для девочек, для мужчин ну, нормально отжиматься. Это же мне кажется, что это не тяжело, просто почаще смотрите на себя в зеркало. Я думаю будет стимул заниматься. Где-то что-то не понравится. И помните про ту работу, которую вы сделали до праздников. Все-таки мне кажется, что самолюбие есть у каждого человека. И когда ты занимаешься и прикладываешь к этому усилия, потом же все равно э, ну, сложно принять тот факт, что сколько я работы сделала, и тут вот э, один э, месяц там, или там, две-три недели праздников и что дальше? Не хочеться втрачати Конечно, не хочеться. Що стосується усіх зимових тренувань, адже Деякі також знаходять собі причини на вулиці, де сніг, на вулиці холодно, вже рано темніє, я не встигаю. Тренування трошки відкладається, але я знаю, щоб літом мати гарну фігуру, потрібно готувати її вже з осені. Як правильно спланувати тренування взимку? Наскільки вони можуть бути ефективні і що би шкода для здоров'я? Ну, во-первых, опять же, таки, то, що касається і питання, то що я сказала, засвітло. Кушать, точно так же и заниматься. Желательно с утра, точно так же ничего не меняется. По большому счету, то, что касается тренировок и в зимнее время ничего не меняется, организм быстрее истощается. Поэтому, чем раньше мы э, проведем тренировку, тренировку, тем будет лучше. Вот. Мы себе с утра позанимались, сделали э, свое дело и дальше мы себе свободны. Вот. И то, что еще касается, хочу сказать, по поводу воды. В зимнее время это должно быть 2-2,5 литра воды, обязательно. Ну и плюс продукты, которые содержат воду. Это Я уже об этом говорила. Тренировки на воздухе, честно говоря, я не сторонник тренировок. Зим зимних тренировок на воздухе, потому что вот такая, как у нас зима, тут же снега, нету ничего опасного. Прогуляться вечером, когда там минимум машин, где-то в парке, опять же таки, для своего успокоения, для позитивных каких-то эмоций, это хорошо. Приходите в зал, мы работаем во всяком случае, наш зал работает. Свята. Все Света, все же быть, если мы уже говорили про комплексный подход до тренувань то в зимку, возможно, и ви-дрегу- питание Спортивний також. Чи потрібно додатково якісь вітаміни вживати? Чи потрібно, можливо, якось готувати собі щось не таке, як зазвичай там, в інші сезони? Обов'язково. Ну, во-первых, сезонні всі продукти: цитрусові. апельсини, мандарини, ананаси, грейпфрути. І ще один продукт я дуже хочу на цьому акцентувати увагу, хурма. Угу. Там є все. Самое необходимое для организма. Во-первых, э все э омега как бы странно это ни звучало. Э витамин С, магний это то, что укрепляет сердечную мышцу. Обязательно его кушать. Обязательно всем оно дорого, но постарайтесь себя побаловать два раза в недельку одной хурмой до 12 часов дня это будет очень хорошо. И е, рыбка тоже один кусочек себе там на недельку растянули, тоже очень хорошо. Е, э все сезонные продукты. То, что то, что сейчас у нас есть в продаже, то и подойдёт организму. Як ви ставитесь до підтримки організму синтетичними вітамінами, адже багато вісною думок, що саме взимку, там перед весною потрібно їх жувати. Не хочу нікому насолити. Но я и не только в зимнее время, но и в летнее, и в осеннее, и в весеннее. Против Против всяких посторонних вмешательств. Я только за естественные способы. Знову ж таки, якщо ж говорити про зим, зимовий період, овочів і фруктів не так багато. Чиєки. Этого возможно... будет достаточно. Достатне того, что мы проговорили, так? Да. Этого будет вполне достаточно, да. Ну и опять же, таки смотрите на качество. Mm -hmm. Яблоки у тех людей, у кого есть возможность поехать в деревню, бабушки возьмите лучше там. Морковка. Я раньше была не сторонником рынка, но сейчас я, честно говоря, только этого и придерживаюсь, потому что все, что привозится, оно настолько все не полезно. Поэтому лучше на рынке у бабушки, знаешь, она приехала, своими руками это сделала, ничем его не обрабатывала и никакого вреда не будет. Ще одне запитання виникло під час того, як ви розповідали, що тренуватися потрібно також Так. Да. Якщо немає такої можливості, ми всі люди працюємо, всіх робочий день закінчується о сьомій вечора, щонайменше. Як бути в цій ситуації? Чи можливо достатньо займатися лише у вихідний день, хоча б раз на тиждень для підтримки, чи все ж таки потрібно вибирати час? Ні, потрібно час для себе знаходити. Надо временно для себя находить, потому что одного раза в неделю этого будет недостаточно. Во-первых, это будет стресс для организма. Тут ты отдыхала, отдыхала 6 дней, тут на седьмой решила позаниматься. И результата никакого не будет. И это может даже пойти во вред, потому что если ты резко бросаешь, еще один факт, если резко бросаешь тренировки, то мышцы очень-очень быстро ослабевают. Они обвисают, кожа обвисает, это становится все очень некрасивым, поэтому надо все время три раза в неделю стабильно заниматься. Сейчас не могу этого продемонстрировать, но есть э, упражнения, которые можно делать и сидя, которые будут ягодичные мышцы держать. Сейчас работает. Да, вполне у кого сидячая работа, это все можно прорабатывать. Вот, то есть было бы желание. Также в зимгу популярны такие виды, можно сказать, развлечений и спорта, это и катание на ковзанах, Прекрасно. катание на лыжах. Чем можно это и полноценным тренированием? Ну, полноценным нет, но как полутренировка – да. Потому что в основном же у нас нагрузка будет идти на ноги, да. Но если это где-то какой-то горнолыжный курорт, да, то там еще будет плюс задействована и дыхательная система очень хорошо. Но ну, все равно плюс надо еще заниматься. Плюс к этому еще надо. Заспокоивать да? себя все ж таки не варто, что вы там съездили на лыжи да, и уже потренировались. Не... Самолюбие тешит. Просто ага. когда ты знаешь, что вот я позанималась, какая я молодец, смотришь там, прошел или прошла какая-то не очень симпатичная фигурная девушка и думаешь, ага, а я позанималась, а я занимаюсь, а я молодец. Пані Виктория, я так понимаю, что самоналаштувание и стимул также играют не последнюю роль. Як все-таки себе налаштувати, як все-таки себя, можно сказать, с мертвой точки и заставить, подготовиться уже на летний период? Потому что всегда считается, что от зимы до лета столько времени остается. Нет, время идет очень быстро, а после зимы у нас весна, а у мужчин весной мужественность просыпается, а мужчинам мы хотим нравиться. И одеть коротенькую юпочку, и одеть какие-то красивые облегающие штанишки. И об этом нужно помнить. Но все равно, допустим, то, что касается меня, мне важно так, как я себя чувствую в своем теле. То есть мотивация для меня это я. Я должна смотреть в зеркало, я должна себе нравиться. Вот. Я думаю, в принципе, и большинства девочек точно так же. Uh -huh. Во время праздников, естественно, что вес набирается, если мы себя не контролируем. И получается, что нам нужно тратить деньги на то, чтобы опять обновить гардероб. Потому что мы ни во что не влезаем. Вот это, наверное, такая мотивация должна быть. Я думаю, что это хорошая мотивация, что-то для женщин uh -huh. и для мужчин. И все-таки было бы доречно від вас почути якісь такие основні поради, настанови саме нашим глядачам и саме в зимній період, а також у Настанова одна. правильное питание, Употребление воды, употребление продуктов, которые содержат воду, физические нагрузки и, наверное, а, и овощи. Овощі, якщо люди не люблять овочі, маскуйте їх під супи, під суп-пюре. і красиво, і модно, і вкусно. І, звісно, так як ми вже говорили, що головне мати бажання, головне подобатися собі у дзеркалі. Да. Ну і, звісно, все робити для того, аби бути здоровим. І жити здоровим способом життя. Що ж, ми вам щиро дякуємо за такі поради. Я сподіваюся, що вони стали корисними дійсно усім нашим глядачам, які вже задумалися, вже відчули на собі трошки свят, і вже задумалися, як все ж таки безпечно для себе відсвяткувати і, як вже сказали, потім одягнути улюблену сукню без шкоди і без зміни, позначки на розмірі. І від вас кілька слів для наших глядачів. Побажань. Здоров'я, благополуччя, обов'язково мирного неба над головою. І приходите в спортзал, не забувайте собі, о спорті, о, о правильне питання. Дякуємо за такі побажання. Як ми вже з'ясували, ще й головне правильне налаштування. І тоді, мабуть, і у спортзал захочеться не просто приходити, а бігти. Ми ще раз вітаємо вас із святами і Взаємо. дякую, що поділилися такою інформацією. Нагадаємо усім глядачам, що у нас в студії була Вікторія Добровська, фітнес-тренер та дієтолог.